Здравствуйте. Добрый вечер. Как поживает беззубик? Все хорошо. Ну я все просто регулярно. С... Я просто смотрю, у, у него глаза как... такие вспученные. Думаю, все ли в порядке у красивого дракона? Да, все нормально. У него не переживайте, я у понял. такие есть. Я понял, Как это У вас. Тоже неплохо. Как поживаете? Нормально Откройтесь. эту ночь вы спалили относительно. Из, из Одесочки. Откуда с Никитой? Одесса. Из Одессочки? Как там у вас? Сегодня спокойно, вчера Никита было не спокойно. очень. Так, с переменным успехом, но мы держимся. Ну, понятно. Какие у нас Сегодня варианты? Вариантов-то немного. Или жить, или не жить. Вы же понимаете. Мы хотим жить, поэтому мы держимся и весело из песни идем вперед. А куда вперед? В какую сторону? Ну, на Запад, конечно. А куда же? Ну, не в прошлое же. И ну, что? цепляться и стремиться ну, в прошлое и вы, это же тупик и вы эволюции. Понимаете, вас, там, вас там ждут. А нам не надо, чтобы нас ждали. Мы сами сделаем себе хорошо. Нам главное, чтобы нам не мешали и не кинули нас в прошлое. Нам не надо помогать. Мы сами вывезем. Вы, главное, нас в прошлое ермо не от Дружище. 30 а 30, 30 лет, 30 лет 30, до этого что ничего не, все не делали? Все было хорошо без вас. У нас все было Никого. хорошо. Нам так нравилось. А где? Понимаете, вот а где? бывает так, что нам где? нравится. Вот вам нравится ваш Путин? А где? И живите с ним. А нам нравится Подожди, так и ты, ста... ты не можешь не тарахить, а иногда выслушивать. Давай. Ну и как было хорошо в Украине. И как было в Украине хорошо? Я тебе сейчас расскажу ситуацию. Я из города Мариуполь. Ты из Мариуполя? Из Мариуполя. Мне пишешь, что ты сейчас в Тамбове. Да. да, в данный момент я в Тамбове так, живу. Так, давай, ты из Мариуполя дальше, ну. Я тебе сейчас вот рассказываю. Давай. До 2014 года же было правление Янека. Так. Янык там все. Мы его выбрали. Это был закон наш президент. Так, ты же там да, стадес, если ну, ты скажешь. Так, Он, дальше. я понял, ты блогер, у тебя там все это. Да. У меня отец был инвалид второй группы. Так без почки. Ну, да. У него была пенсия 1600 гривен. На тот момент при Янеке это сколько? 200 долларов? 1600 гривен. 200 долларов на тот момент. Я, я доллар по 8. 8. Ну, ну, 200 долларов. Мне подожди, мне доллар я тебе объясню. На русские рубли знать, сейчас это 22-24 тысячи. Ну, дружище, ты вот вообще ну, загоняешься как ты бестолковый. Во-первых, ты мне я, не дружишь. Ты выслушай меня. Я, я тебе объясняю. Так, мне давай в я в я говорю: ты же вы с Украины, зачем ты перевозишь мне в доллары? Я тебе объясняю в гривнах. Я все Одесс... в доллары. Чтобы понять Получай... стоимость я... тех денег тогда, при Яннике, чтобы понимать, что за эти деньги можно было купить. Это называется коэффициент бургера, если ты не знаешь, что это такое. Потому вот. что стоимость валюты меняется во всех странах всегда. Но чтобы понять, что покупательную Помолки. способность. Я этих тебе гривен... объясняю, года. Давай. Ты помолчи просто, давай. не тарахти. Давай. Вот, он получал 1600 пенсию, так. дом 90 квадратов. Он за газ платил 160 гривен так. в месяц. Ну. Плюс он лечение. А с 2014 -го года, когда пришли эти вот скакающие в сказках, угу. европейцы. Так, ну, давай. У него пенсия стала пенсия стала 1000... 650. Так. И да, за газ ему надо было платить, чтобы дома топить за 300 кубометров, кубометров газа. Сколько? 3200 гривен. 3200 гривен. Это, подожди, 300 кубометров стоило 3200. Я правильно понял? Почем же кубометр был в 2014 году? В 2014 году он был по 65 копеек. Так. и была у него субсидия а можно я прямо сейчас проверю а стоимость в... кубометра газа для населения в украине в 2014 году ты не против ты не против? А, ты не против? Я в доме ты с, не с электроотоплением. Украины. Я живу в высотке, у меня газа нет. Ты не пиздабол, Я, ты на, 16 ты Я ты на 16 этаже живу. Я живу на 16 этаже. Ты законы Украины знаешь? Ты не с Украины. До скольки этажей ты не с можно ставить газ в домах в Украине? До какой высотности этажей возможно проведение индивидуального День. газа в Украине? День. Я живу на 16 этаже. Хорошо. Хорошо в Одессе ты... Ты в каком году поселился в этот дом? В, в этот дом году? я въехал в 2009 году. Да, да. хорошо. А и до этого ты где жил? До этого я жил в другом доме, в 14-этажном. Тоже да, с электроплитой. Вот. Вот это пиздобол. Не получается. Ты пиздобол. Не получается. Да, ты, ты пиздобол. Ты Просто можешь думать все. все что угодно. Ты не против, если я проверю да. твои слова про стоимость газа проверю. в 2014 году в Украине? Проверю. Проверяй. Итак, Давай, проверяй. в каком году он Давай. должен был платить э, 3200 за 300 кубометров, напомни мне. То есть, это что получается, поскольку за кубометр? В шестнадцатом году в шестнадцатом году. В шестнадцатом году. Да, да, стоимость да. газа для год. Украины. Сейчас посмотрим. Скажи мне, а почему субсидии не стало? У всех были, у него отняли? Он что изгой какой-то? Ну, поуб... поубирали. У Хотя всех. Он инвалид. А не даже субсидия, а что цена на газ, как поднялась? Не себя? получается, 6,88 никак не 10 гривен. Ну, 6,88. Ты, получается, уже трубасы. соврал. Ты мне сумму уже соврал. Мы не собрал. получается. Ну, то есть, смотри, при любых раскладах 6,88 это, ну, 2000 тысячи. Ну, не 3,200 за, Хар... за 300 кубов. То есть, ну, ты уже пусть... врешь. Хорошо. Зачем ты врешь? Подожди. Как русский врешь. Ты же Подожди. украинец. Под... Что Под... ты врешь, как русский? Подожди. Подожди. Эй, не тарахти. Подожди. Давай забей цены. цену на газ. 13-й год. 13-й год. 13 год забей, посмотри. посмотри. Так, забей цену на газ. Так, сейчас. Сколько, сколько было? Сейчас посмотрим. Ты сказал 65 копеек, да? Ну, чуть больше, да. 72 копейки, да. А теперь скажи мне, а кто э, мог повлиять на цену на газ? Давай подумаем. Включим логику и подумаем. Откуда мы брали давай. газ? Откуда мы брали газ и из чего складывалась его стоимость? Ну, давай подумаем. Давай. Почему мы, когда при правительстве... Когда Юлия, Юлия Владимировна, ваша любимая, Когда она отдала ракеты за газ. Выторговала газ по 450 долларов. Хотя для Германии газ стоил 200 долларов. Подожди, Видишь, но как у нас Россия нас был по 180... Любила. Подожди, по 185 он у нас был, газ. Нет, по 235 был. она при поехала, июле, у нас осталось по, 3, по 385. 3 июля газ стоил 450... Проверяем. Ты, ты тошная, проверяем? Крыса. Проверяем. проверяем. Проверяй. Проверяем. Проверяй. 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 Проверяем. При правлении... При Кушме, какой был газ, когда был при правлении... А Причем здесь До четвертого года. Ты задала ну, баба, так, так ты Война началась в 2014 году, когда Россия нам начала выкручивать руки. При чем здесь 2004 Под... Подожди, закрой рот. Вот теперь а посмотри, ты мне рот не открывал, чтобы газ, закрывать. Говори Пусть нормально. Ванга, нормально разговаривай, а не как быдло быкучее. Поплыв, чувачок.